Поясницу твою пробежал легкий сон. Знаю, знаю, чужое читать не тактично. Нарушаю приличий и правил закона и читаю твой сон, так открыто цинично. Ты спокойно во сне, суетливый день стих, обнажается чувство, которое к сроку созрело. Ты читаешь меня, про себя новый стих. Улыбаешься. Нет, не губами, всем телом. Этих слов я еще не успел написать. Ты же их, как свои, наизусть, без запинки. Вот бы взять и украсть их, и спрятать в тетради. Шелохнуться боюсь, и сдуваю линки. Хорошо. Ладно, тогда сейчас такую еще. Поцелуя привкус терпкий, показался сладким медом. Я узнал тебя, Эвтербе. Начала ты с Гесиода, а потом следы помады оставляла на невинных, превращая в геростратов славу ищущих в руинах. Приходила ты незваная, целовала ты без спросу всех и даже бесталанных, оставляя голых волосах. Как последний шизофреник, я сумел тебя сконфузить. Я тебе оставил денег, как гитаре, а не музе. Не ищите во мне поэта, я фигля, я жонглёр словами, я люблю рассуждать. И про то писать вечера. Проще в тряпочку безопасней, не надсадишь напрасно горло. Про зверей сочиняю басни, Бога в свои путаю щёка. Только что-то скребётся снегом, только что комочком в горле, не стремится всегда быть первым, что, наверное, неверно в горле. Но за пару заветных строчек, что острее любого кинжала, что загадочный многоточий, без души продать не жалко. Я фигля, я жонглю словами.